Извини, Мария. Жена так хочет. Ремонт закончен. Стучаться надо. Я вообще-то учиться пришла. Карты принес? А у тебя что ли нет? Урок первый. Никогда не играй чужими картами. Так если бы я принес, ты бы чужими играл. А кто тебе сказал, что я буду играть твоими картами? А если не твоими, не моими? Тогда б чьими? Купи новую колоду. У меня денег нет, я все потратил. Ну, будут деньги, заходи. Никто, говоришь? Угу. Ну тогда ладно, давай. Давай. Левый, левый, правый. Работать, работай, ребята. Лево сбоку. Вот, хорошо. Атакуй, атакуй.
Отличная атака. Справа, справа. Защита и справа удар. Андрей Лукич, я хочу у вас заниматься. Я хочу вернуться. Ты видишь, я занят. Идет тренировка. Справа, справа бей! Блин, клево, а? Слушай, как ты это делаешь? Тренировка. Научи. Смотри. Да. Четыре короля. 4 дамы. Учись. Вставай. Мне надо зал закрывать. Ну ты что, спишь, что ли? Я хочу заниматься. Ну ладно, занимайся. Но только не у меня. Ну и настырный ты, Громов. Адрес где узнал? А это кто рядом с вами? Это Софи Лоран. Ваша жена, да? Ох, и темный же ты, Громов. Ну-ка давай, ешь, пока не остыло. Я хочу у вас заниматься. А ты вот еще и капусточки попробуй. Она ядреная у меня, бочковая. Сам делал. Мне нужно выиграть чемпионат страны. Ну а что, нормально. 3 года потренируешься и штурмуй. Мне в этом году нужно. Ты что, обалдел? Там собираются лучшие люди, лучшие мастера, кандидаты. А ты не готов к этому. Мне нужно. Ну мало ли, что тебе нужно. Ты не сможешь. У тебя молоко на губах не обсохло. Я смогу. Нет, не сможешь. Ты не готов к ним. Ничего не получится. Чемпионат тебе не по зубам. Вы во мне сомневаетесь? Ну а в ком же? Или в себе? Ну ты, Громов, даешь. Ты думаешь, что ты говоришь? Каков тренер, такой и ученик. Мне нужно. Ну хорошо. Давай попробуем. Но придется пахать, как негру. И запомни одно. Трудиться придется от зари до зари. Я согласен. И запомни еще одно. Или работа, или тренировки. Можно я подумаю? Думай, Громов. Ну что, взял банк, приехал к нему. Муж-то куда-то его упер. Опаздываешь. Я больше не работаю.
Чё так? Боксом надо заниматься. Скоро соревнования. А шампанское кому? Я тут отходную принес. Сам додумался или подсказал кто? Сам. Я же не маленький. Понятно. Припрячь пока. После смены разберемся. Уважаемые товарищи, коллеги, перед вами вагон шампанского. Слушайте сюда. Обычно шампанское открывается пальчиком. Снимается оберточка, откручивается проволочка и аккуратненько выстреливается пробочка. Гусары обычно это делают саблей. Вот так. Мы это делаем вот так. Ну-ка. Степаш, ты что, разбил, небось? Ё-моё, какое несчастье, а? Подходи. Держи, чемпион. Ну чё, за твои успехи? Как уйди ты, пьехи? Давай, Санек, побеждай, а мы за тебя поболеем. Давай. Давай. Ты чё, охренел, что ли? Да у меня никогда не получится. Почему? Потому что у меня пальцы маленькие. Не гунди. Я знал одного карлика. У него пальцы вдвое короче твоих были. Такие номера откалывал. Я по сравнению с ним мальчик. В нашем деле главное – тренировка. Вот так. Вот так. Ушел. Не спи. Общегородской и юношеский турнир по боксу. Сашка! Красный угол Александр Громов, синий угол Егор Воронин. Бокс! Давай, выходи.
Да все в порядке, смотри. Вот, Александр Громов, так зовут звезду городских соревнований по боксу. Именно он бросил вызов чемпиону прошлого года Егору Воронину, победив в финале соревнований. Специалисты высоко оценивают шансы Александра Громова в российском первенстве. Ой, господи, а я-то думала. Красивый ты какой. А смотри, с фотографии. Ну как? А вот так. Как это у тебя получается? Тренироваться надо. Давай, тренируйся. Это твой братан стал чемпионом города? А то, об этом все уже знают. Он скоро чемпионом станет всего Советского Союза. А, по картам бывает чемпионат? Тоже чемпионом хочешь стать? Хочу. С твоими навыками? Да я сейчас любого обыграю. Ну, кроме тебя, конечно. Запомни. Выигрывает тот, кому нечего терять. Что-то я не понял тебя. Да ты и не поймешь. Молод еще. Просто запомни и все. Это главное правило. И еще одно правило. Все, чему ты здесь учишься, в игре с серьезными людьми не пригодится. Почему? Потому что все это они знают не хуже тебя. А если попадешься на чем-нибудь, за всю жизнь потом не расплатишься. А зачем я учусь тогда вообще? Хороший вопрос. В самом деле, зачем? Это ты меня спрашиваешь? А здесь еще кто-нибудь есть? Ну ты же сам говорил, мне учиться надо. А зачем вообще учиться? Некоторые учатся, вот, например, в школе, чтобы отметки получать. Ну тогда ты двоечник. Иди гуляй. Иди. Чего сидишь? Здорово, Санек. О, здорово. Салют, Санек. Тренируешься? Да. Кепку сними. Идите, вкурите, давай, быстренько. Давай. Удачи, Сань. Саня! Ну, тренируйся. О! Сань, дело к тебе есть. Мы тут с мужиками покумекали, порешали. Ну, короче, доля твоя. О, нет. Я это не могу взять. Я этого не заработал. Сань, это не подачка. Ну, мы просто посмотрели на тебя и поняли. Будешь ты чемпионом. Мы решили тебе помочь. Ты же нашу жизнь знаешь сам. Работа, бухло, бабы. Ничего настоящего. Нет перспектив. А ты наша надежда. Ну, одним словом, локомотив, что ли? Паровоз. А это тебе именная стипендия. Нет, я не Саня, могу. мужики настаивают. Коллектив не оскорби отказом. Давай. Ха! Давай. Чемпион. Спасибо. Бойцы, завтра утром подъем. В 7 зарядка. Ну а чтобы хорошо боксировать, надо хорошо питаться. Держите талончики. Вот вам, Громов.
Вот. Положите, пожалуйста. Вот тебе сдача и талоны. Спасибо большое. Откуда это все, сынок? Вот, мам, еще деньги. 16 рублей. Саш, я тебя спрашиваю, ты откуда все это взял? Деньги – это стипендия. Я теперь от спортивного общества получаю. Как чемпион. 16 рублей каждый месяц. А продукты – это я талон на питание отоварил. Какие талоны? Ну, талоны. Мне их выдали на питание. 2,60 каждый день. Так ты их не использовал? Ма, да там столько еды дают, я все равно себе не съедаю. Ну, остались. Не пропадать же им, правильно? Ой, Господи. Ну ладно, давайте что ли чай пить. Спокойной ночи, няня. Спокойной ночи, спи, Никитушка. Спи. Мам, ты чего? Мамочка, милая, ты что? Дочка. Ну ты чего, мам? Он же все это время не доедал. Он же для нас эти талоны собирал. Он и дерется-то на своем этом боксе, чтобы хоть что-то домой принести. Он же мальчик совсем. Маленький, худенький мальчик. Мам, ну пожалуйста. Мамочка, не... Все, не буду. Все. Это я от гордости, дочка. Что таких мы с Федором детей хороших вырастили. Детки вы мои. Мам. Ну, мама. Ну все. Хочешь конфетку? А я съем. Я знаю, почему мне надо учиться. Рассказывай. Во-первых, надо, чтобы я все знал. А во-вторых, чтобы меня никто не обманул. Мысль на троечку. Какая мне разница, обманут тебя, не обманут тебя. Это твои проблемы. Ну я ж тебе зачем-то нужен? Зачем? Не знаю. Мне нужен помощник. Это я, да? Я буду играть, а ты мне будешь помогать. Мы с тобой будем напарниками? Я сказал, мне нужен помощник. Вот так. Право. Еще. Убирай голову. И что мне с этого будет? 5. 5 рублей, что ли? Мало, что ли? Ну, червонец. А какие бывают выигрыши? Ну, разные бывают. Да ты об этом не думай. Ты думай о своей таксе. Я хочу проценты с выигрыша. Процент? Процент. Да это маяться надо, вычислять там. Я хорошо считаю, ты не беспокойся. Ну и сколько ты хочешь? Ну, 50 меня устроит. Губа не треснет. Играет все-таки я. И если что, головой отвечать тоже я буду. Так что остановимся на одном. 5. 1,5. 2. Ну ладно, по рукам. 5. Сколько? 3.
Ну хорошо, пусть будет 3. Только тебе еще поучиться надо будет. А что я должен делать? Время придет, я скажу. Что с тобой, Громов? Соберись. Ну соберись, давай. Я тебя не узнаю. Что ты такое делаешь? Доктор, что-нибудь серьезное? Нет, с ним все в порядке. А вот у вас могут быть неприятности. У мальчика голодный обморок. Неужели вы не следите за вашими воспитанниками? Как голодный? Вот так. Я вынужден сообщить вашему руководству. Не надо никому сообщать. Это я сам копил талоны. Зачем, Саш? Они мне нужны. Ну ладно, разбирайтесь. Я пошел. Что ты с собой делаешь, Громов? Приезжает Леня Красноярский. Я ему сказал, что ты в больнице, а он говорит, вы все уже перетерли. Ну да, мы переговорили. А место встречи определили. Играть будете в гостинице «Байкальск». Я забронировал номер на 2 дня. А знаешь, кто с ним приезжает? Кто? Про это разговора не было. Я знаю. Дато из Тбилиси и Фима Дулепский. Да ладно. Точно. Зачем это им нужно? Они же на фантике не играют. Вот и я думаю. Это подстава, Толян. Ты где-то перешел дорогу Лене Красноярскому. Надо идти в отказ. Зачем? Как зачем? Ты не врубаешься? Они хотят опустить тебя. У нас же нет таких денег, чтобы играть с ними по-крупному. Они хотят вынудить тебя залезть в общак, а потом обуют. Им не карты нужны, а ты. Им смотрящий новый нужен. Кто? Кто? Барыги власть берут. Наверняка кандидатуру приглядели. Надо отказываться. Как? Формально. Они предлагают игру. Я не могу отказаться. Ты же болеешь, вот и болей. Чем дольше, тем лучше. А там что-нибудь придумаем. Завтра выписываюсь из больницы. Я буду играть. Мам, я в Новосибирск еду на соревнования. Здорово, Сашка. Большой город увидишь. А мы за тебя все болеть будем. Сыночек, Сашенька, ты уже взрослый у меня совсем. Ты принимаешь всегда ответственные решения. Но пойми, я очень хочу, чтобы ты выиграл этот турнир. А для этого тебе надо нормально питаться, чтобы быть сильным и одержать победу. Ну, мам, я... Подожди, ты ничего не говори сейчас, просто мои слова прими к сведению, ладно? Ну и помни, что и отец твой, и дед, и прадед все были воинами, ты тоже воин. Надо быть достойным своих предков. Будь победителем, понимаешь? Это важнее, чем те продукты, которые ты нам приносишь и экономишь на своем здоровье. Сыночек, договорились? Ну все. Ну, удачи тебе, сын. Я сейчас, мам. Ну, давай. Давай. Давай, Санек. Здравствуйте. Ну что, пора? Пора. Ну, пока. А ты, Сава, остаешься за старшего. Чтобы к моему приезду Никите поставил правую боковую. Сань. Сав, ты чего, Сав? Сав, ты чего, Сав? Прекрати. Саш, ты только выиграй. Обязательно выиграй. Ладно? 5 поспорил. Да так,
По мелочи. Сынок, пора. Я выиграю. А Саша вернется? Саша скоро приедет. Мы за тебя будем кулачки Я выиграю. держать. Конструктор, купи Никите. Все, счастливо. Куплю, обязательно куплю. Машинку. С мостом. Пока. Тебе чего? Толик зовет тебя. Он же в больнице лежит. Не, он вышел уже. А, ну давай тогда жди. Кузя, идем. Эй, а ты куда? Меня Толик не приглашал. Иди один. Ну ладно, увидимся тогда. Матвей, ты со всеми поговорил? Да, конечно, со всеми. Хорошо. Привет. Не стой за спиной, садись. Ты куда пропал-то? Ты же в больнице лежал, туберкулезный. Ну, навестил бы хоть раз. Угу. Подцепить от тебя какую-нибудь заразу? Большая игра намечается. Ну, Что, ну, поможешь? а то мы же партнеры. Это правильно. О наших делах никто не должен знать. Никто, понял? Ты бы кашлял в другую сторону. Вон стенку. Так безопаснее будет. Ну ты хмырь. Ладно, ближе к делу. Ты знаешь, где гостиница Байкальская? А то. Там на улице 3 магазина, которые торгуют картами. Возьмешь в каждом по колоде и принесешь мне. Все. Да, только сильно не светись. В одном магазине ты купишь колоду, в другом пусть Кузя купит. Только ты им ничего не рассказывай. О чем? Ну, о том, что от меня узнал. Ты мне пока ничего не говорил. Это правильно. Меньше знаешь, крепче спишь. Все, Матвей, дай ему денег, и пусть валит, выполняет задание. Это мало. Давай, вали, партнер, выполняй задание. Да, на сдачу купи себе жрачки какой-нибудь или конфет там. Не успеем. Успеем. 2 минуты поезд стоит. Успеем, не бзди, Гриша. Хороший знак. Какой? Да вон номер машины 4 девятки. И что это значит? К удаче. Моя цифра. А почему не 7 или 13? А я родился 9-го. Замечательный повод, Фима. Может, выпьем по этому случаю? Ты знаешь, да-то не могу. Язва у меня. Нервы. Напал на пешечку. Ну вот. Ты знаешь, да-то, не люблю я поезда.
Укачивает меня в них. К размышлению тянет. На нас смотрит. Кто? Да мужики вон в КамАЗе. Ну и пусть смотрят. Мне от этого ни холодно, ни жарко. Странная штука. Сколько уже едем? Везде люди, жизнь, что-то делают. Какой-то смысл в этом находят. А что тут странного? Живут себя и живут. Да я не об этом. Я о смысле. Всего лишь два варианта. Или он есть, или его нет. И что? Ну ничего. Мужик из КамАЗа посмотрел на нас, а мы больше его никогда не увидим. Мы разъехались. Я не сильно огорчаюсь по этому поводу. На Земле 5 миллиардов людей. А посмотрел на нас именно этот. Вот если жизнь бессмысленна, то Бог с ним. А если нет? Теперь я понимаю, как ты язву заработал. Фима, тебе лучше летать самолетами. Это безопаснее для твоего здоровья, ну и всего остального. Давай выпьем. Ну хрен с тобой, наливай. Давай, запрыгивай. Ну, кто кого? Успели. Фиме сегодня фартит. Гриша, а в купе как раз я живут. Твою мать. Ой, извините. Провода, провода, провода и дороги, дороги. Пересылки, конвои, на шконке никак не уснуть. В алюминиевой кружке вода и затекшие ноги. Нет, на корточках мне не вздремнуть, ну хотя бы чуть-чуть. Свободу нагадала цыган. А ты что делаешь? Краб ищу. Откуда у них краб? Они же из магазина. От верблюда. Вспомни первое правило. Не играй чужими картами. Правильно. Серьезные люди играют только своими картами. Ничего не понимаю. Если для одних они свои, для других получают чужие. Нам, конечно, не рады. Весь фокус в том, как сделать чужие карты своими. Как? А ты подумай. Серым строем пойдут под дождем снова эти Придумал? отряды. Нет еще. Думалка сломалась. Матвей, ты не мешаешь. О тебе. И мне тоже. Нагадала цыганка. А что, если они в магазине карты поменяли? Почему нет? Как? Очень просто. Залез ночью в магазин и поменял чужие карты на свои. Как? Да какая в магазине партия? От силы коробка из 40 колод. Однажды эти люди завезли в город вагон. Все магазины торговали их крапленными колодами. Вот это была партия. Целый вагон? Вагон. Черт, что же они медлят-то, а? Или они какую-нибудь другую финичку придумали, а? А что, если нам залезть в магазин карты поменять? А что, если они решат купить в другом магазине? А кто решает, где карты брать? В нашем случае они. Они к нам в гости едут. Задача усложняется. Собирай кентов и в поход за картами. На каждой колоде напишешь адрес и название магазина. Давай. Да, кстати, ты английский знаешь? Откуда? Придется подучить за 2 дня. Ты что, серьезно, что ли? Вполне. Когда я буду учить, ты его? Свободная.
От работы время. Давай. Кудрявая пришла и сказала: Санька, истопила баньку, чуешь, как любимый я тебя ждала. И сказала: А что, если они сегодня ночью карты подменят? Не должны. В таких делах осечки быть не может. Риск большой. А если они рискнут? Тогда мы проиграли. Кстати, как твоя учеба? Да, я почти не учусь-то. Все по магазинам бегаю. Да? Вот из your name. My name is Савелий. А еще что-нибудь можешь сказать? А ты мне задай вопрос, я тебе на него и отвечу. А я больше ничего не знаю. Вот и окей. Настоящий, англичанин. Сигары только не хватает. Есть. Что есть? Краб их есть.